Всем привет подписчикам моего канала, просто зрителям. Меня зовут Арман. И сегодня хочу поговорить о такой проблеме, как во время езды мы слышим очень специфичный, характерный звук, как будто немного у нас оторвалось переднее лобовое стекло, и слышен при качках автомобиля, когда мы проезжаем через яму, характерный скрип из-под лобового стекла. У меня автомобиль BMW 5 серии в кузове E60. Долго искал, от чего может быть данный звук. Все время думал, что лобовое стекло немного оторвалось или что-то произошло со стеклом, лобовым стеклом автомобиля. Постоянно этот скрип был слышен в салоне автомобиля. И в конце концов, один хороший мастер мне сказал, что это проблема от вот этой дуги. Вот вы видите дугу посередине. Дуга идет от одного лонжерона автомобиля к второму. Мастер взял ключ со звездочкой, завинтил вот эти. Вот этот и второй. Вот у нас два болта. Первый болт и второй. Вот они. Они были немного слабо затянуты. И после этого этот характерный скрип в салоне автомобиля полностью прошел. Полностью. После этого ничего не слышно. Но такая проблема была на моем автомобиле. Если у вас тоже есть в салоне такой скрип, можете попробовать. Может быть именно от этой дуги. У меня проблема была лично в этом. Но на этом я с вами прощаюсь. С вами был Арман, канал Автовево. Всем пока, до новых встреч.